как-то на ямку налетел. Вот она. Узнаем? Пугайте-то. Я стоял. Коронной пищи, кроме рыбы, а также о повеселении. Призывая поститься, священники при этом подчеркивают, что в пандемию мера строгости должна быть индивидуальной и разумной. Белорусская сельскохозяйственная академия города Диапазон Кей. Совсем по-драконски. Вот. При этом имейте в виду, вы должны понимать, что в случае, если вы идете по такому пути, вы должны быть готовы к тому, что фактически вы идете против большинства. И сладкие подарки. Настроение
Кронштейн нужно купить и поставить на место. То есть, если он заводом заложен, запроектирован, он здесь должен быть. Здесь по выходу вроде, в принципе, ничего не нашли плохого. Это что это такое было? Я ничего не поняла. Я вообще ничего не поняла. Что там было? Ай-яй-яй. Такая смешная, душ вся потекла. Ой, вообще смешно. Я тебе что и говорю. Ты понимаешь, я тебе что и говорю, они не привязаны, они просто так Нифига стояли. себе, Ты понимаешь, а? потерял их, хоть бы что. Ужас, Хорошо, что я успел уже. ужас. А ты Друзья, еще раз напомню новость, которая послужила инициатором, триггером для нашего с вами обсуждения. То, что один из операторов большой тройки провел опрос среди